написано. А, не стыдно, а? Еще раз поем. Как все тебя несет, это хорошо, мне это очень нравится. Но здесь физиологически не выдержишь ты. Здесь нужно просто себе помочь и взять дыхание. У тебя должен быть сразу идти, вдох и выдох. Вы почему-то все равно делаете так, что у вас все отдельно. Отдельно спели, отдельно вздохнули, отдельно спели. Я сразу со вдохом начинаю петь. Постарайся, не разряй. Хорошие нотки. Понимаешь, вот идет она наверх, а ты прям заземлись. Хорошо было. Еще раз. А дальше. Закрепи все это. Вот свобода полная. Хочу дышу, хочу не дышу, все, но свобода полная. Полная. Но помни о том, что, конечно, ты увлекаешься, ты уже входишь вот в образ в этот. Но физически все. Лучше не рисковать, а все это органично брать дыхание. И все это, и все будет хорошо. Давай еще тут с самого начала до этого места. Здесь, кстати, можно было поимпровизировать или что-нибудь. It's in your eyes, I see that.
Еще разок. Поем.
устраивает высокое это? Море. Можно так спеть? Море. Можно море. Да тут миллиард вариантов. Но нотки просто, они же должны быть по гармонии. Верхняя не нравится. Хотя я тебе говорю, чем выше нотка, тем натяг лучше и тем лучше играет голос. Но здесь можно как-то варьировать уже. Интереснее будет там по-другому. Были же ноты, правильно? Почему остановиться поем? Завернули вообще. На листах московские крыши. Что-то там у тебя ты пробегаешь. Спой это поспокойно. На листах московских крыш. Московские крыши. Только на крыш. А ты московские как-то кушаешь прямо. Я рисую море, море. Ну ты выбери какой-нибудь вариант. Поем. На листах московских крыш. Я рисую море. Расщепленная, вот это вот согласная. Она должна быть с такой хе-хе. Она должна быть такая, прямо вот свободная. Она была та, но не хватает мне свободы. Вот хоть ты что. Хотя ты вся уже живая, ты такая вся там, да? Мне это нравится, тебе это самой нравится, ты сама от себя обалдеешь. Но надо же, чтобы ты еще наслаждалась и голосом. И голосом. Что с Кодой-то будем делать?